Всем доброго дня. Я снимаю сегодня из дома. Хотела показать, какая у нас погода. Всю ночь шел дождь, а за ночь выпал снег. 27 октября. И это Урал. И сегодня такой ветер сильный, раскачивает деревья. Но у природы нет плохой погоды. Каждая погода благодать. И мы ее принимаем такой, какая она есть, несмотря на непогоду. Я всем желаю хорошего настроения и, конечно же, здоровья. Всем здоровья.